Вернемся к нашему любимому домашнему заданию. Не слышу радости. Прошу прощения, до радости. Будьте любезны, сестричка, как наш преподаватель. Расскажите нам вообще, как использовать вот это наш учебник, пособие. Пожалуйста, все вытащите ваш учебник, пособие, зеленые. Теперь дадите нам объяснение, как использовать. У кого есть, достаньте, и у кого нет, по соседям посмотрите, вам сейчас дадут это самое. Какая страница? Самое главное в этом учебнике находится на 3-й страничке. Я покажу, как это выглядит, и вы найдете быстренько. Называется программа практикума. Там такая табличка, рассчитанная на 12 недель. И кроме тех домашних заданий, которые вы получаете в конце каждого занятия по теме, вам нужно самое главное – это выполнять задания этого практикума. Скажите, пожалуйста, поднимите руки, кто уже начал выполнять эти задания? 1-ю неделю выполнили, да? Кто 2-ю неделю уже выполнил? Аллилуйя, 2 человека я вижу. Кто 3-ю неделю выполнил? Нету. Молодцы. Значит, мы начнем с 1-й недели. Если вы уже прошли 1-ю неделю и 2-ю, вы можете продолжить, можете повторить еще раз те же самые действия. Этот практикум предназначен для того, чтобы вы набрали свою домашнюю группу, или же, если у вас уже есть начато, эти упражнения составлены таким образом, чтобы помочь вам набрать вашу домашнюю группу. То есть, выполняя эти задания, вы автоматически будете набирать свою группу и утверждать ваших людей. И если вы уже получили, покажите еще раз, пожалуйста, у кого есть книжки. Хорошо, вы смотрите вместе со мной, спасибо. Табличка разделена на 3 части. Евангелизация, поклонение, назидание. Все эти 3 части нужно выполнять. Предположим, сегодня вы получаете задание 1-й недели. Первое. Прочитайте и законспектируйте раздел от автора и главу 1 книги пастора Сандея Аделаджи «Весь мир ждет тебя». Почему здесь дано задание законспектировать только 1 главу? Потому что в течение всего обучения вам нужно будет законспектировать постепенно 3 книги пастора Сандея. Для того, чтобы это не было, книжку можно прочитать за 2 часа. Но для того, чтобы вы ее не просто проглотили, а чтобы вы использовали полученные знания, лучше это делать постепенно. И то, что написано в 1 главе, понадобится вам для выполнения следующего задания. Следующее. Изучите пособие, главу «Как набрать учеников». Это 2-й пункт. Пособие имеется в виду, это зелененькая книжечка. Здесь есть глава, которая вас ободрит в том, как набирать своих учеников, подскажет. 3-е задание. Назначьте время и место собрания домашней группы. Это если вы до сих пор не вели домашнюю группу. Вам нужно подумать и назначить себе четкое время, в которое вы будете проводить эту группу. 4-е задание, оно практическое. Это именно то, что нужно, к чему нужно приложить усилия. Составьте список своих родственников, начиная с ближайших. В течение недели установите контакт с каждым из них, проявляя любовь и оказывая знаки внимания. Например, посетите свою бабушку, помогите ей убрать квартиру, сделайте подарки детям. Пообщайтесь с одинокими родственниками, попросите прощения у тех, перед кем виноваты. Пусть ваши родственники увидят плод покаяния, любовь изменения в вас без ваших слов. То есть ваша цель не просто позвонить и сказать «быстро идите в церковь», а ваша цель проявить любовь на практике к своим родственникам. Посмотрите, пожалуйста, 2-ю колонку «Поклонение». Вопрос? Поклонение. 1-й пункт. Назначьте время для постоянной молитвы. Лидер должен молиться постоянно. Определите для себя удобное время. 2-е. Молитесь за самого себя, за тех, кому идете евангелизировать, за будущих учеников. То есть это программа вашей молитвы. Рекомендации. Изучите раздел пособия «Стратегия молитвы». Там есть некоторые рекомендации, как молиться за будущих учеников. Определите время для этой молитвы и будьте постоянны в молитве. Следующая колонка – назидание. 1. Подготовьте личное свидетельство. То есть о том, как вы покаялись, почему это произошло, как это произошло, что Бог сделал в вашей жизни. 2. Прочитайте и законспектируйте главу 4 «Как молиться за неверующих родственников и друзей» книги пастора Сандея Аделаджи «Могущественный воин». Надеюсь, что она есть. Нужно будет законспектировать 2 главы
2 разных книг пастора. Как удобнее делать это? Возьмите одну толстую общую тетрадь и выполняйте все задания в этой тетради. Пишите пометки, пусть она будет вашим дневником. Например, напишите список родственников там же, в этой же тетради, чтобы это был ваш рабочий дневник. Не заводите несколько тетрадей. Вы не должны сдать конспект этой книги. Вы должны сдать позже своему пастору результат вашей работы, показать, как вы трудились на каждой неделе и какой результат у вас получился этой работы. И еще, если вы пропустили занятие, вы можете не только взять кассету прослушать, есть краткий конспект лекции, миссионерский столик. Пожалуйста, обращайтесь. Спасибо вам большое. Продуктивный. Чуть не сказал эффектный. Да. Но это уже какой урок? Кто-то говорит первый. Даже если кто-то говорит первый, наверное, правильно. Потому что значит он первый раз. Кто из нас первый раз? Помашите рукой. Вот так, нормально. Ага, человек 100 есть. Значит, как-то надо, я не знаю, у нас же записывается, да, все эти кассеты? Есть кассеты, да? Наверное, вам либо по кассете надо пройти, и каким-то образом надо это все пройти, потому что теперь, вы вспомните, что первый, второй раз мы не отмечались. Но вот сегодня начинаются отметки. И вам надо себе написать, самому себе, бил или не бил. Потому что те, которые врут, те, кроме того, что Бог накажет, те сами себя вычеркивают. Но если прошли по кассете, надо говорить, не бил, но прошел по кассете. И экзамены написал. Понятно? Теперь послушайте, как это все будет. Добрый вечер. Так как мы слышали, что мы будем выдавать свидетельство о лидерстве, то необходимо ввести удостоверение, извиняюсь, то необходимо, чтобы был учет. Поэтому у меня будет просьба к вам, пожалуйста, возьмите такой лист регистрации своих администраторов и заполните их. Господи, именем Иисуса, мы так хотим быть учениками на самом деле. А ученики – это дисциплина. Ученики – это уровень, это стандарт. Я прошу, Господь, чтобы Ты повесил, помог нам улучшить и повесить наш уровень. И Господь поднялся на новый уровень, и быть дисциплинированными, и быть воинами Христа, такие, как Ты хочешь нас видеть. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Скажите, пожалуйста, о теме программа этой школы есть у всех вас, нет? Нет в суде зеленом. Но какие здесь темы? Первая тема была водное занятие. Как мы его назвали? Кто может быть лидером домашней группы 12? Так? Второе занятие – это структура церкви и система 12. Да? Зачем она и почему именно система 12? Правильно? Третье, сегодняшнее занятие, это будет такое духовная жизнь и личный рост. Или личный духовный рост лидера. Духовная жизнь и личный рост лидера. Окей, сегодняшнее занятие какое? Не слышу. Духовная жизнь и личный рост лидера. То есть, я уже сказал, и хочу еще раз сказать, церковь 21 века не будет похожа на церкви, которые были до сегодняшнего дня. Церковь будущего, дорогие братья и сестры, и тем больше мы с вами это уловим, тем больше, тем быстрее, тем лучше для нас. Церковь 21 века будет церковью университета, церковь университет, церковь академия. А какая церковь не сможет вот так перестроиться? Она обречена на никуда. Она обречена на обочины. Она обречена на прошлое вчерашнего дня. Почему? Потому что завтра, 21 век, это не то, сегодня эпоха.
эпох, уже эпох информатики и информации. Но вот 21 век, который мы сейчас вступили, будет самый ценный товар, будет разум. Это будет эпох мудрости, знания и разума. Это поэтому церковь, которая не приспособлена преподнести и преподавать мудрость, разумение на уровне университета, причем лучше, чем университета мира сего, а академии, которые будут способны дать такие знания, как весь мир не может давать, то та церковь, она будет просто, она просто будет нерелевантной, то есть не реализуется. То есть она не станет актуальной для своего общества. А что еще надо? Если церковь не будет актуальной для общества и для людей, то можно ее похоронить. Но благодаря тому, что Иисус уже сказал, и врата ада не одолеют ее. Поэтому мы с вами будем актуальны, и Бог не даст всем быть церковь вчерашнего дня. Почему, допустим, Джон Максвелл, он же пастор церкви, и его учение, которое он давал своей церкви, он решил преподавать другим пасторам. И он начал преподавать учение пасторам и написал книгу для пасторей, и эта книга попала в мир бизнеса, IBM и Microsoft. И когда они увидели эту книгу для пасторей, он писал, он даже не думал, что бизнес это заинтересуется бизнесменам. И когда это попало в клуб бизнесменам, его начали раскупать, его начали просить, пожалуйста, как найти такие знания, как найти такую мудрость. На сегодняшний день его приглашает американское посольство, правительство, чтобы он учил раз в год всех министров Америки. СБУ, не СБУ, ЦРУ, ФСБ, ФБР, это Россия, ФБР. Он только, я был там, мы с ним встречались в декабре, и он мне говорит, только что закончил занятие, семинарный день для ФБР. Вот, а для правительства стран, для целого государства, он считает, вот такие обучает. А вы знаете, откуда это началось? Он начинал своих лидеров учить. И решил просто писать для пасторов и других, поделиться знанием. И весь мир знает, что, слушайте, мир нуждается в том, что есть. Вот, это подсказка нам. Завтра будет только такая церковь. Поэтому то, что мы с вами сейчас уже начинаем именно по учебникам систематически преподавать по четвергам. Кто ходит в четверг на центральную церковь? Но как вам эти проповеди по четвергам? Что вы скажете? Бесподобные просто, правда ли? Я не знаю, как по душевным церквям, если ваши пастыря проповедуют по этому. Они вам, значит, душевные пастыря, вы тоже скажете, это бесподобно. Вот если не будет системы, вот будущей церкви, не будет роста, не будет прогресса, не будет продвижения вперед. И это хорошо. И то, что мы сейчас, это уже начали, я думаю, что, наверное, на Украине мы первая церковь, может быть, даже во всей Европе, кто понял это, что система, знание, разум надо закладывать, и надо поднимать, и взращивать своих людей. Между прочим, еще одна тайна для вас. Приезд Джона Максвелла, это в рамках, он делает сейчас международная программа обучения миллион людей, лидеров по всему миру. И он, конфиденциальная информация, открывает первое место в Европе, филиал этой школы, его, не школа, а просто обучение в Украине. И теперь, когда он сейчас приедет, будет набраны люди, желающие, кто хотят обучаться, стать лидером для мира, не для, для всей сферы жизни. Вы хотите
И он начнет здесь как бы школу, и раз в месяц, по-моему, он будет не он будет приезжать, его ученики будут приезжать, преподавать. Так что подумайте сейчас, если кто из вас хочет попасть, не знаю как, но они не хотят, чтобы члены церкви попали, они хотят только для епископов, менеджеров, директоров фирм, президентов университетов, университеты, ректоров, таких президентов организаций, для старших пасторей. Но я думаю, можно пролезть как-то, если кто из вас серьезный и действительно серьезно хочет расти, особенно для пасторей, можно будет попасть туда. Короче, посмотрим. Но кто имеет желание, то может быть, дай Бог. Но кто очень хочет, посмотрим. Поэтому именно об этом, между прочим, он будет говорить на том третьем служении, которое будет для всего города. Он хочет предоставить это возможно всем пасторам, епископам и старшим пасторам, чтобы они слышали об этом мероприятии. Вы поняли, да? Это между нами говоря. А приглашение, которое мы сделали, конечно, мы сделали только на первое и второе служение. И вы можете раздать, найдите все начальников. Они понимают, что они могут его не знать здесь, потому что коммунизм все нас закрыл. Но вот, если вы скажете, если вы возьмите это пригласительное, покажите вашим начальникам или мэрам, или начальникам администрации и так далее, и что президентской группы даже будет команда, он будет считать, они поймут о чем. Просто скажите им, это человек за час семинара платят $70,000. So бизнесмены поймут. Они знают, какие уровни людей. Или его книги можно взять и показать людям. So, приглашайте ваших детей, ваших мужей, пригласите их, пускай они поймут, что у меня какие-то забитые, как они думают. Выше нас нет. Мы высоко катимся. Катируемся высоко. Вот, пусть знают. Итак, Господь учи нас сегодня. Что-то я какой-то сегодня... Господь, помоги мне только. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Значит так. Никакого перспектива для лидера не будет, если лидер не растет. Вам нечего просто дать людям. Просто-напросто. Вам не будет чего дать людям. Поэтому должна быть рост конкретный. Духовной жизни и личной жизни должен быть рост постоянный. Если пастор или лидер перестает расти, к нему перестают идти людям. Откройте, пожалуйста, книги Малахи. Малахи. Вы, наверное, думаете, при чем тут Малахи? Вроде бы пожертвовали, уже собрали. Но ничего, другое покажет Малахи. Книга Малахи, 2 глава, 7 стих. Ибо уста священника должны хранить ведение или знание. И закона ищут от уст, или и знания ищут от уст его. Потому что он вестник Господа Бога. Вот, народ хочет знать. Прежде чем народу идти к священнику, они должны убедиться в том, что это священник, прежде всего, вестник от Господа. Вы должны стать вестник от Господа. Что такое вестник от Господа? Вестник – это тот, который постоянно передает и разглашает новости от Бога. Постоянно. Вестник – это не просто значит, он кое-что рассказывает. Это значит, он получает постоянно от Бога. Вот то, что будет притягивать людей к вам, это ваша способность свежую пищу предлагать людям. Не просто какой-то вещи, а люди хотят знать, есть ли у вас контакт с источником или нет. Господь есть источник, а вы есть вестник, который передает им от Господа. Они хотят знать, твоя связь с Богом, она порванная,
оно редкое, оно иногда или постоянное, эта связь. Они хотят знать, насколько вы действительно имеете связь с ним, насколько Бог открывает вам. Вот вестник от Господа, к этому люди будут идти, искать, причем знание. Заметьте себя, в начале этого стиха написано, уста священника должны что? Хранить. Скажите, хранить. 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 Хранить должен. Хранить. Это значит, настолько он переполнен, что у него нету дефицита видения. Потрясающая вещь. Значит, постоянно у него есть что сказать. Постоянно у него есть весть. А что такое весть? Весть – это старинное слово для новости. Да, кто из вас смотрел российское телевидение? Там есть такая передача «Весть российского телевидения», как там называется. Вести, правильно? Вести – это значит новости. По-нашему сейчас новости. А кто из вас знает, что новости, если оно, то же самое новость, повторяется, оно позавчера, понедельник, неделю назад была то же новость, вчера была то же самое новость, позавчера была то же самое, слова к слову, информация та же самая. Кто из вас знает, что люди переключат с этого канала, и они больше не будут слушать? Потому что как только что повтор приходит новости, это уже не новость. Люди не идут старым вестям. Люди не идут тому, то, что не новое. Люди ищут только когда оно новое. Вы придете домой и вы включите телевизор, чтобы слушать новости. Не потому, что вы хотите слушать то, что вы уже слышали вчера. Вы хотите слушать, что новое опять произошло. Вот весть значит новости. Значит, написано, и люди будут искать весть. Они будут искать новости из такого или от такого священника. Читайте еще раз это 7 стих. Написано, ибо уста священника должны хранить видение, и закон ищут от уст его. Скажите, ищут. Там не написано, что священник сам начинает искать людей. Это люди ищут. Как только что он станет новым, свежим, как только что уста его хранят новости, как только что его уста выдает постоянно новости, уже не он будет искать, не он будет искать учеников, не он будет искать прихожан, не он будет искать людей в свою церковь. Уже сами люди, сами ученики, сами прихожане начнут его уже искать. Ищут. Не он ищет, его ищут. Кто-нибудь слушает меня или нет? Они ищут вести с его уст. Они ищут закона с его уст. Они ищут видение с его уст. Почему? Потому что они поняли, что он вестник. Потрясающая вещь. Вестник от кого? От Господа. Вестник от Господа. Если ты не способен подключать себе так, чтобы постоянно быть новым, свежим, у вас будет кризис от кризиса. От кризиса в кризис. От кризиса в кризис. Ты будешь думать, что, может быть, завтра придет. Ты будешь жить одними надеждами. Завтра придет или не придет. Завтра больше люди придут или не придут. Церковь вырастет или не вырастет. Никогда не вырастет. Потому что ты не веришь в Бога. Закона ищут с уст его. Не написано, что с проповеди его, с уст его. Не написано, что с книги его, с уст его. Не написано, с церкви его ищут с уст его. Поэтому нет альтернативы личному росту. Нет альтернативы личному росту. Альтернатива нет. Альтернатива нет. Если ты хочешь, даже ты можешь набрать. Кто из вас знает такие, которые уже набрали людей, и люди ходили к ним какое-то время, пока они горели, пока они были свежими, пока они были вести от Господа, люди собрались вокруг них.
И тут же, через какое-то время, они теряют всех людей. И на сегодняшний день либо у них никого уже нет, либо мало очень людей. Почему? Ты перестаешь гореть. Ты перестаешь быть стабильным. Ты перестаешь быть накормленным с неба. Ты перестаешь быть подключенным к источнику. И люди это видят. Они видят, что ты перестал быть вестник от Господа. И перестают искать твои уста. Твои уста. Они будут искать тебя. Поскольку у тебя слова, покуда еще идут свежие. Хлеб, пирожные, пирожки, духовные. Поскольку эти пирожки будут идти свежие, люди будут искать. Но как только что ты уже стал каким-то... Ну, представьте, вы тоже сами так и поступите. Вы посмотрите телевизор, который тот же самый рассказывает каждый день, вы вообще его выбросите. Или переключите на какой-то другой. А нормально весть будут искать. Они хотят знать, ты вестник или нет. Ты не вестник, значит, ты не достоин, чтобы к тебе ходили. Ты не заслуживаешь. Ибо уста. Давайте мы все прочтем это 7 стих еще раз. Только слух. 1, 2, 3. Ибо уста священника должны хранить ведение. И закона ищут от уст его. Потому что он вестник Господа Саваофа. Бахалабаха Сакатая. Серьезная вещь. Now, Матфея 6 глава. Матфея 6 глава, 5-6 стих. Вспомни со слова Иисуса. Еще он сказал, он говорит, когда ты делаешь свою, пускай право или знает лево, но суд заключается в том, что войди в твою тайную комнату, так, и отец твой, видящий тайное. Скажите, видящий тайное. Получается, что наш Бог, он способен замешать или заметить только то, что делается тайно. Делаешь открыто и разглашает, он закрывает на него глаза, он не видит. Видящий тайное. Поэтому любите людей от всего сердца. Трудитесь, когда никого еще нет, когда никто вас не видит. Занимайтесь. Говорит, видящий тайное воздаст. То, что даст вам величие в жизни, и то, что даст вам рост, то, что даст вам учеников, это не те уроки, которые мы с вами сейчас проходим. Потому что это не тайное. Но когда вы пойдете отсюда, и в тайной комнате будете упражнять то, что вам здесь научено. Тайную жизнь, личную жизнь, будете практиковать, будете ходить в этом, будете действительно заниматься этим. Вот видящее тайное. Вот за это тайное, не то, что за открытое. Вы знаете, это именно тут мы спотыкаемся часто, братья и сестры. Потому что мы все, если надо ходить на служение, мы ходим на служение. А вот если уже надо заниматься дома или молиться дома, мы это уже не делаем. Но нам легче открыто что-то делать. Ну, танцевать в церкви, мы это делаем. Но танцевать и петь у себя дома и прославлять, мы это не делаем. То есть, а на самом деле, то, за что Бог воздает, не то, что мы делаем в церкви, открыто обычно. Видящее чего? Не слышу. Не слышу. Давайте мы начнем возвещать Божье тайное. Тайную жизнь. Возвеличивать тайное Божье. Ценить Божье тайное. Чем явное. Явное только люди ценят. Но то, что Бог видит, видящий, это то, что делается в нами тайна. Воздаст. Что это имеется в виду? А что это имеется в виду, друзья? Что иначе, иными словами, что Бог хотел нам это сказать? Он хочет вам сказать, что если у тебя нету тайное служение людям, когда ты молишься за них, когда ты постишь за них, когда ты благословляешь их, нету тайное служение людям, он тебя никогда
не даст. Он говорит, даст вам явное. Он не даст вам явное. Он не даст вам видимое служение. Если у вас не было служения тайное к этим же людям, он вам не даст явных людей, видимых людей, практических людей не даст. И также, если у вас нет тайное служение людям и Богу, тайное служение Богу, когда вы молитесь, ищите Его лицо, поклоняйтесь Ему. Тайное. Не будет слава от Него вам явное. Все, что мы имеем с вами, друзья, если это от Бога, который Бог благословляет, Он благословляет только по той мере того, что Он в тайное видел. Есть у тебя тайное служение людям, которые Бог видит, или Он вообще ничего не видит? Потому что все то, что ты делаешь, это только то, что ты делаешь, видно, открытое. Есть у тебя тайное служение Богу, которое Он видит, потому что явно это Он же не видит. Он видит только тайное. Если этого нет, мы с вами еще не начали. Господь, мы каемся. Помилуй нас. Дай нам, чтобы мы начали ценить то, что ты ценишь. Знаете, что-то удивительное, что Иисус говорил. По-моему, Луки 16-15 или 15-16, я не помню. Там написано, то, что высоко ценится в глазах людей, оно что? Мерзость в Божьих глазах. А то, что Он ценит, это вот это как раз тайное все. Как мы часто с вами ценим мерзости, а не то, что Он ценит. Как? Да, 16-15. Луки 16-15. Это сильнейшее место. Давайте начнем, друзья, ценить то, что Он ценит. И пускай начнем пренебрегать то, что Он пренебрегает. То, что для Него является мерзостью, перестанем замешать. Будем ценить то, что Он ценит. Итак, как иметь тайную жизнь, которая приведет к росту? Духовная жизнь и личный рост лидера. Есть два направления, как нам надо над собой работать. Лично. Личный духовный рост – это всегда тайна. Это всегда тайное усилие. Как нам работать над собой, чтобы мы росли? Что нам делать, чтобы мы постоянно, регулярно, постоянно мы всегда росли? Есть две вещи, что нам надо делать. Не то, что мы делаем открыто и на виду, но тайна. Первое. Нам надо работать над личной, как это мне сказал вам, личным обучением, самообучением, да, самообразованием. Нам надо заниматься самообразованием, заниматься самообразованием. Вот это самообразование и самообучение и больше всего поднимает человека. Кто из вас здесь закончил институт или вуз? Помашите рукой. Спасибо. Теперь, кто из вас на самом деле теперь занимается чем-то очень важным? Вы достигли что-то в жизни уже на сегодняшний день? Поднимите руку. Вы довольны самим собой? Помашите рукой. Now, скажите мне, пожалуйста, кто из вас скажет, что из всего того, что вы достигли сегодня, вы достигли только из-за тех знаний, которые вы приобрели в вузах? Я тоже закончил вуз, да, причем красный диплом. Но я бы не сказал вам, что именно из-за этих образований я теперь стал, кем я стал. Но то, что я приобрел сам, может быть, пока я в университете был, но то, что я сам приложил усилия над собой и занимался, может быть, после института, или до института, или во время института, вот оно сделало меня, кем я есть сейчас. Кто бы это подтвердил? Вот. Поэтому много и миллионы людей закончили вуз, а не никто. Потому что не это открытое, явное дает возвышение в жизнь. Тайное. То, когда он сам над собой занимался, самообучение, самодостижение, то, что он сам вне общей программы достигал, стремился и приобрел, вот это дает тебе настоящий успех в жизни. Вот. Поэтому первое, что, над чем нам надо заниматься, если мы хотим состояться в Боге, вообще в людях, в обществе, как лидеры,
21 века нам надо прежде всего заниматься самообразованием. Именно само. Подчеркните 2 раза это слово «само». А кто не занимается самообразованием, просто надеется на проповеди по воскресеньям, по четвергам или по средам, или просто на какие-то общие самые, и не возвращается больше к этому, он никуда не приходит. Но тот, кто занимается потом дополнительно, самостоятельно, того Бог его сдает явно. Второй. Я буду подробно, конечно, об этом говорить. Как это делать, как заниматься над собой, как каждый день заниматься личным обучением. Следующее, конечно, это вам надо работать и развивать свою личную молитвенную жизнь. Просто личную молитвенную жизнь. Я не говорю про ночные молитвы общие. Это обязательно. Я не говорю за церковные молитвы общие. Я говорю за что? Личную молитвенную жизнь. Личную. Есть ли у вас такая? И насколько она развита? Подчеркните слово развивать. Вот насколько она сильна, настолько сильны вы. Вы не можете быть сильнее в вашей личной жизни, молитвенной, самообразованием. Насколько это крепко и сильно, насколько вы сильны. Итак, подробнее. Давайте возьмем первое. Самообразование. Личное самообразование. Как этим заниматься? Как поставить это, чтобы поставлено было? Во-первых, все, что я говорю сегодня, зависит во многом от самодисциплины. Самодисциплины. Надо дисциплинировать себя. Допустим, если вы хотите развивать себя в самообразовании, первое, что вам надо делать, это целенаправленно выделить время, чтобы заниматься. То есть учиться, обучаться. Допустим, с утра, вы говорите каждый день, просто закон. Я буду читать Библию 30 минут или час. Проведу 30 минут, полчаса или час, или 2 часа в Слове Божьем. Каждый день. Просто закон такой ставьте себе. Желательно указать, когда. С утра, вечером или днем. И таким же образом сказать, раз в неделю буду читать одну книгу какую-то, новую. Или раз в месяц. Как вы сможете. Или раз в 2 недели. То есть вы должны указать это время. Вы должны себе как-то, вот это позволяет человеку расти. Это вот. А то не развивает, то не работает вот так над собой. Он думает, что он растет, потому что он спал, он спит и просыпается, спит, просыпается. Он думает, что он растет. Действительно, вы растете, но только биологически. Стареете, короче, вы не растете, это не рост. Это самообман. Нету большего самообмана, чем вот такое ощущение, что ты растешь, когда ты сам не занимаешься. Значит, надо отдельное время выделить, всегда. И надо для себя указать, что я буду этим. И обязательно нужно дисциплинировать себя в эти ваши выделенные время, в этом вашем точно цели, которую вы поставили перед собой. Пока это не станет обязательно, это должно стать для вас привычкой или обещанием. Или, хорошей привычкой. Для того, чтобы она стала постоянным, стабильным. Вы знаете, я не знаю ни одного великого служителя в мире, который не посвящен, который не есть просто который не одержим учебой, самообразованием. Но все великое имя, которое вы назовете, они просто одержимы самообразованием, самообучением. Вот, и вы тоже не можете быть исключением. Вы не вырастете, пока вы не сможете, вы не будете заниматься. Допустим, дайте 2 Коринфянам, 2 Тимофею откройте. 2 послание Тимофею. 2 Тимофею, 2 глава, 15-16 стихи. Старайся представить себя Богу достойным. Старайся.
Это надо прилагать старания, усилия к этому. Старайся представить себе достойным Богу. Делателем не укоризненным. Это, я давно знал это слово. Это всегда меня подбадривает. Постоянно. Чтобы быть делателем не укоризненным. Верно преподающим слово истины. Верно преподающим слово истины. А непотребного пустословия удаляйся, ибо они еще более будут преуспевать в несчастье. И сколько у нас бывает эти непотребные пустословия. Вместо этого вот укроти это и найди время для самообразования. Я сам иногда, было время, когда я просто думал об этом. Слушай, эти мои друзья, сколько они мои время воруют, ужас. Эти знакомые мои, они просто же меня болтаешь, говори какие-то без толку, какие-то эти все разговоры по телефону, это все это самое. Я понял, они меня тянут назад. Это время буду использовано для себя, саморазвития. И это определяет твой успех на завтра. 3 глава, также 2 Тимофею, 14 по 17 стихи. А ты пребывай в том, чему научен, и что тебе верено. Пребывай, надо этим заниматься, надо ходить по этим еще раз, зная, кем ты научен. Притом же ты и здесь вас знаешь Священное Писание, которые могут умудрить тебя во спасение верой во Христа Иисуса. Хотя он знает Священное Писание с детства, но все равно, он говорит ему, все равно пребывай в этом. Не отходи от этого, давай еще раз этим занимайся. Зачастую мы думаем, а я это уже знаю, а я это уже слышал. Самообман. Ну, а потом все. 17 стих. Да будет совершен Божий человек ко всякому доброму делу приготовлен. Чтобы мы могли быть действительно приготовлены, нам надо заниматься. Окей, следующее. Занимайтесь разными обучениями, как это сказать? Разными знаниями. Занимайтесь в разных направлениях. Допустим. Да. Занимайтесь самообучением в разных направлениях. Допустим, изучайте разные... Допустим, читайте Библию. Это железно. Но не остановитесь только на Библии. Читайте тоже христианские книги. Обязательно. Причем разные авторы. Но, чтобы получить вдохновение духа, найдите тех авторов, которые вдохновляют. Когда вы читаете их книги, именно вам становится хорошо. Или вам вдохновляется. То есть такие книги, которые тебе один раз уже вдохновляют. Найди этого автора и читай постоянно. Или читай эти книги еще раз и еще раз. То есть это может тебе давать вдохновение такие. Но все равно надо читать другие, потому что когда ты читаешь новые, ты обнаруживаешь новые постоянно. Следующее. Ставьте дисциплину не только читать книгу каждую неделю или каждый месяц. Обязательно выработайте себе традицию или обычай прослушивания кассеты. Или видео, или аудио, или CD. Допустим, я думал, что это здорово каждому ставить себе задачу, хотя бы по одной кассете в день слушать. Или 2. Как по возможности. Представьте, если вы будете в день слушать хотя бы одну кассету, это 7 кассет в неделю. Разные темы. Вы будете очень богатым. Следующее. А, конечно же, не ограничивайте себя только христианскими литературами. Найдите чистые, полезные, богобоязненные, светские темы, направления. Особенно, что касается вашего бета, вашей области работы. Ну, допустим, я очень много читаю по поводу менеджеров, людьми, организаций, по поводу финансов, по поводу руководства, по поводу... То есть некоторые вещи, которые не вредные, которые, наоборот, только будут вас обогащать. Теперь, когда вы будете заниматься Библией, читать Библию, научитесь грамотно читать Библию. Кто видел такую книгу, ежедневник, которую я выпустил? «Твой день с Иисусом». Вы видели, да?
кто не видел, это такой попытка помочь нам быть более организованным. Нужно научиться обращаться с Библией с подходом и более организованным. Допустим, есть эта книга, если еще у вас нет, возьмите. Это проповедь на каждый день. Неважно, вы спешите или вы не спешите, но вы смотрите более систематически. То есть ваше изучение Библии лучше, чтобы она была более систематически, чем спонтанное и какое-то неорганизованное. Потому что более организованное систематическое обучение, она дает вам что-то. А более спонтанное может дать, может не дать, ну, как лотерея. Вы понимаете меня? Это во-первых. Во-вторых, читая Библию, научитесь также считать, ну, методично. Что такое методично? Допустим, вы можете считать, вы можете поставить себе цель. Я читаю какую-то книгу Ветхого Завета и какую-то книгу Нового Завета на этой неделе. Допустим, я беру себе Бытие и Матфея. Или, допустим, я беру себе Судьи, книга Судьи и Коринфянам. Или, допустим, я беру себе Притчи. Обычно, как я делаю. Я стараюсь читать какую-то главу из Ветхого Завета, какую-то главу из Нового Завета и какую-то главу из либо Притчи, либо Псалмов и какую-то главу из Посланий. То есть разнообразные пищи, потому что они разные по вкусу. То есть методика какую-то поставьте себе, и это вам помогает. Если я что-то не получу конкретно из Ветхого Завета, я получаю из Притчи или из Псалмов. Если нет, то я получаю из Нового Завета или из Посланий. Но обязательно в день и там, брат, чтобы балансировать себе. Это вам помогает расти. Следующее. Когда вы считаете, обязательно вы должны иметь тетради. Я называю мои тетради книги Откровения. И все мои проповеди только благодаря этому у меня есть проповеди. Вы не поверите, благодаря таким дисциплинированным обращениям к Библии, и изучение другие, и то, что я сейчас вас слушаю, у меня на сегодняшний день. Вы думаете, как пастор успевает читать столько книг, писать столько книг? Теперь я вам скажу. У меня столько много откровений благодаря этому, что на сегодняшний день у меня не меньше 1000 наименований книг уже есть. Вам не? 1000 книг названий. Не проповедь только. Книг. Столько откровений, столько богатства, без предела. Я не знаю, успею ли я до смерти все это выложить и дать миру, и дать моему поколению. Благодаря тайной систематическое самообразование, оно так дает, что вы всегда будете тот священник уста, который хранит знания, и люди всегда будут бежать к вам. Потому что вы свежие с неба. Вы подключены к источнику. Могу больше не читать Библию до смерти, а у меня еще будет проповеди каждый день. Но я буду читать каждый день Библию, потому что это моя жизнь. Это источник. Что я еще больше и больше получаю. Мне только 38 будет май. Еще столько еще жить, сколько еще откровений можно получать. Господи, велика Твое богатство, безмерно, безгранно, возьмите, у вас должны быть. Вот, допустим, я готов потерять все мои Библии на сегодняшний день. Но я готов потерять свою квартиру, готов потерять свою машину, готов потерять все мое имение. Но вы знаете, что я не могу позволить себе потерять? Не могу себе позволить только одна потерять. Эти мои тетради. Они дороже денег, они дороже Библии, потому что если я потеряю Библию, я пойду в другой магазин куплю. Но эти откровения нигде больше не возьму. Они не написаны в книгах, они не написаны в кассетах, нигде. Ни у кого не, только мне они даны. И они вымолены слезами, часами, тысячами.
Все готов потерять на это. Вот есть, когда ваша жизнь станет такой богатой перед Богом, тогда Богу не страшно сделать вас богаты явно перед людьми. Но когда вы не богаты перед Ним, в Нем, в тайной, Ему нечем вас обогатить внешне. Потому что у вас нету фундамента, нету корня, который могло выдержать вас. Так что занимайтесь самообучением. Занимайтесь самообразованием. Как получать откровение? Когда вы читаете Библию, первое, задавайте себе вопрос. Что Бог хочет мне сказать о себе в этом контексте? Что Он не хочет открыть о самом себе? Второе, это станет для вас откровение. Вот одна проповедь. Второе, что Бог хочет мне сказать о самом себе в этом местописании? Это тоже станет для вас откровение. Можете это писать. Третье, есть ли какой-то пример, который я могу взять на вооружение, которому я могу последовать? Есть ли пример для подражания в этом контексте или в этом писании для меня, или для моей церкви, или для моей группы, или для проповеди для других? Следующее. Есть ли какой-то заповедь, или повеление, или совет, которому я могу последовать в данном тесте, в данном контексте? То, что вы увидите, станет для вас откровение. Слово, послание. Следующее. Есть ли какая-то ошибка, поступки неправильные в моей жизни, которые это местописание мне побуждает менять? Есть ли что-то, что мне нужно менять? Есть ли что-то, что мне менять? Через это местописание. Моей личной жизни, моей системе, моей церкви, моей структуры. Следующее. Есть ли какое-то обетование мне брать? И как только что вы находите это обетование или исправление, тут же закройте глаза, молитесь, кайтесь, или берите это обетование, скажите: Господи, я беру его. И пишите их. Должен быть тетрадь всегда возле вас. Следующее. Есть ли какой-то урок или откровение для меня с этого местописания? И последнее. Есть ли о чем мне помолиться? Есть ли тема, о чем я мог бы помолиться здесь? И потом помолитесь и прежде чем уйти. Или молитесь на ходу с этими писаниями, с этими откровениями, которые получаете. Теперь вторая часть. Тайное самообучение — это первое. Второе — это тайная молитвенная жизнь. Как построить? То, что я учил, то, что я говорил, уже понятно. Как построить самообучение? Понятно вам? Аминь? Теперь, как теперь построить тайную молитвенную жизнь? Как построить вам тайную молитвенную жизнь? Конечно, вы знаете, что молитва подобна на мускулатура. Кто молится и пребывает перед Богом, тот накачанный. Он как Шварценеггер. Ну, он как культурист в духе. Накачанный. А вот кто не молится, у него как фламфированный, или как называется, мышцы, атрофированные мышцы. К сожалению. Не будьте атрофированными в духе. Будьте накачанными. Никто не может быть сильнее в жизни, чем его тайная молитвенная жизнь. Ваша тайная молитвенная жизнь определяет ваша искренняя и истинная сила и вес в духовном мире. Вес и сила определяется вашей тайной молитвенной жизнь. Дальше. Твоя молитвенная жизнь или ваша молитвенная жизнь определяет масштаб вашей власти и авторитета перед Богом и перед людьми. Знаете, есть люди, которые имеют авторитет перед Богом. А есть люди, которые нуль
этот авторитет. Давайте зададим вопрос себе. Есть ли у меня вообще какой-нибудь авторитет перед Богом? А перед людьми? Кто-то жалуется. А вот меня не уважает кто-то. Меня кто-то не хочет уважать. Меня кто-то там не посчитает. Конечно, понятно почему. Мне, допустим, понятно. Если ты хочешь, чтобы тебя уважали, тебе не надо ради этого наезжать на людей. И тебе не надо тоже права качать. Мышцы духа надо качать. Молитвенные мышцы. Иди закройся в тайной комнате. И у тебя будет авторитет и уважение. И почет, и власть. Не только перед Богом, но и перед людьми. Кто-то жалуется. Претензии имеет. Что вот, а я приезжаю в Россию, меня никто не знает. А вот у меня у себя на родине, я герой, конечно, у себя на родине, да. Значит, твоя молитвенная жизнь тайная, только на масштабе вот этих твоего коллектива или твоего колхоза. Значит, ты колхозный чемпион. Тоже ничего. Тоже ничего, да. Есть некоторые люди в этой церкви, которые, как вам сказать, которые не являются ни пасторами, ни рукоположенными служителями, но имеют зато вес больше некоторые пасторы. А потом кто-то придет и начинает жаловаться. А вот я же это самое. Чего вы меня это самое? Закройся, шушу, дорогой. И даже если ты начинаешь жаловаться на те, у кого авторитет, допустим, кто-то недолюбливает, может, пастора Наташа, или кого-то еще недолюбливает из пасторей, и говорит, а чего он так себя ведет? И а чего она так себя ведет? А чего его вообще так уважают? А чего так за него? Конечно, ты можешь не уважать. Но раз миллионы или тысячи уважают, значит, о чем-то это говорит. Почему именно ее или его уважают, а не тебя? Задумайся, дорогой. Тайная комната. Знаете, я постоянно у себя на духовном совете или вообще на пасторском говорю моим пасторам, уединяйтесь, берите время с Богом. Это ваш приоритет. На первом месте это, знаешь что, люди часто заняты людьми. А не когда надо людьми концентрироваться, надо молиться, надо проповедовать. Зачем тебе строить то, что Бог не строит? Иди сначала построй это перед Богом и с Богом в тайне. Тайне, в тихаре. И тогда даже не надо, чтобы ты появлялся. Все уже будет построено. Но от ночевай на сцене. Если Бог не засижит дома, напрасно все. Пусть Бог сделает нас мудрыми во имя Иисуса. Марка 1 глава 35 стих. Марка 1 глава 35 стих. А утром, встав весьма рано, вышел и удалился в пустынное место и там молился. Знаете, что Иисус почти все время с учениками. Но он понимает принцип Отца. Только тайное воздается явное. Отец его, он знает его хорошо, видит только тайное. Поэтому он удалялся постоянно от этих учеников. Если даже Иисусу пришлось жить по этим правилам, ну кто я такой? Он понимает, нету большего авторитета публикой, чем того, что он заработал в тайне. Получается кредит. Сколько кредит доверия Бога вы будете зарабатывать, вы будете иметь, зависит от того, сколько кредит в тайной комнате вы заработали, сколько очков. Братья и сестры, давайте будем серьезными об этом. Давайте будем серьезны об этом. Некоторые, вот, допустим, посмотрите здесь, сколько людей пришли на лидерское учение.
Да, учение это уважаем. Но и придите сюда в четверг, пятницу на ночные молитвы. Или сегодня будут ребята здесь молиться после этого, здесь до утра. Или завтра. Каждый день люди приходят сюда молиться. И посмотрите, прочтите, сколько лидеров вы найдете. Даже из тех, которые здесь сидят. Никого. Я же лидеры. Мы как-то любим явные вещи. То, что дает вес, то, что дает признание. А вот то, что никто ничего не видит, туго дается. Боже, помилуй. Даже Иисус не мог избежать этого правила. Даже по блатам ему не прошло. И по нам по блатам не пройдет. Давайте будем серьезно отнестись к тому, чтобы развивать. Найди время. Как это делать? То же самое, как я говорю по учебу. Определитесь для себя, что каждый день минимум у меня будет какой-то. Пускай у вас будет какой-то минимум. Час минимально. 2 часа минимально. Общение с Богом, молитва и слово будет какой-то минимум. Возьмите книгу или Сергея Шведловского. Пенуэл или кассеты его, оно очень хорошо описывает, как нам дисциплинировать себе. И можно даже со своими группами, домашними группами звонить друг другу и напоминать, будить друг друга, но чтобы была какая-то система. Вот он очень хорошо говорит об этом. Лучше, чем я сейчас могу говорить. Потому что это его специализация. Если у кого еще нет, это поможет вам очень сильно. Пенуэл книга, но кассеты еще лучше. Дальше. Каким образом, какие советы я могу вам дать, чтобы улучшить свою молитвенную жизнь? Во-первых, у вас должен быть, просто примите для себя лично решение иметь обязательно, в обязательном порядке личное время, как это называется, уединение с Богом. Обязательно. Найдите, может быть, раз в неделю или раз в месяц. Но должна быть система, такая практика должна быть у вас, когда вы уединяетесь с Богом, с постом. Может быть, на один день на тебе, или на 3 дня, или на 5 дней, или на 7 дней. Если будет время, может быть, на 10 дней. Некоторые делают на 40 дней. Но должна быть такая практика уединения с Богом. Практикуйте это. Потому что это место откровения. Это место явления. Это место, что такое Пенуэл? Это место встречи с Богом. Это там Бог может встретиться с вами. Должна быть такая практика. Но вы должны просто найдите такое время. Допустим, у меня, вы знаете, как у меня, да, все? Раз в месяц я должен уединиться с Богом. Минимум, когда не получается ничего, тогда 3 дня. Но так, минимум я 5 дней, 5-7 дней с Богом каждый месяц. За последние 10 лет, 9 лет, еще, нет исключения, каждый месяц. А когда ты так, каждый месяц, за 10 лет, наращиваешь. И каждый день я молюсь там, когда я там каждый 7 дней, допустим, или 5 дней, или 3 дня, я молюсь по 10 часов в день. Иногда по больше. И представьте себе, ты молишься по 10 часов в неделю и 10 лет так. Не может, просто, чтобы небо не слышало. И чтобы земля не зауважала. Не может, чтобы авторитет не была и на небе, и на земле. Не может, чтобы власть и утверждение Божье не подкрепило. Поэтому пускай у вас были такие хорошие, обещания, хорошие такие привычки. Это первое, короче. Второе. Согласно Луки, 6 глава, 12 стих, написано, что Иисус постоянно практиковал ночные молитвы. Слава Богу за Юрия Ивановича, Валентина Григорьевна, Елена Николаевна, или как она? Николаевна. Они ведут ночные молитвы каждый день. И в Манеже, и в Королева, и в Химвалакно, каждый день. Юра, тоже пастор Юра, и мама, и семья, они тоже ведут поклонение каждый день.
Практикуйте ночную молитву. Даже Иисус практиковал. Хотя бы раз в неделю. Примите просто для себя решение. Хотя бы раз в неделю буду иметь какой-то день ночную молитву. Хотя бы у себя дома. Если тяжело у себя одному. Поэтому каждый день есть ночная молитва. Какой-то церкви. Каждый день есть ночная молитва. Не получается по пятницу со всеми. 8 четверг, 8 понедельник, вторник, воскресенье, суббота. Любой день здесь идет ночная молитва. Хотя бы раз в неделю. Просто поставьте себе как дисциплина такая. Следующее. Конечно же, практикуйте совместные молитвы с людьми, с верующими. Совместные молитвы. Либо на ночное, либо какое-то еще молитвенное служение. То есть, практикуйте это постоянно. С другими верующими. Это тоже дает кооперативное такое помазание. Следующее. Как в своей жизни и своей молитвенной жизни обязательно практикуйте ходатайство. Ходатайство — это когда мы молимся за других или за других нужд помимо себя. За страны, за церковь, за пасторей, за кого-то кроме себя. Молитва не позволяет, и Бог не терпит эгоизм. Поэтому практикуйте ходатайство. Какой же выигрыш из этого? Что даст вам организованное, систематичное самообучение и молитвенная жизнь? Что это даст в вашем служении как лидер? Во-первых, то есть преимущество того, что мы говорим сегодня. И самообучение, и стабильная, дисциплинированная молитвенная жизнь. Саморазвитие. Что это даст вам? Вы всегда будете гореть. Помните, как Иисус говорил, как в Деяниях в Ветхом Завете, он говорит, постройте ковчег из кинию. И он говорит, что поставьте там огонь. И что должно быть с этим огонь? Или что не должно быть с этим огонь? А? Огонь это не должен что? Этот огонь не должен угасаться. Должен гореть всегда. Это мы, это храм его. Мы есть это храм. Это был прообраз нас, как храм Божий. В нас должен всегда гореть огонь. Потому что когда ты перестанешь гореть, всякие мухи и всякие птицы могут сидеть на этом дереве и строить всякие дома, какие хотят. Непонятно вам? Дьявол начинает иметь доступ, когда мы не горим. Не просто, не довольствуйтесь просто жить, существовать, просто как-то прожить, пролезать, как мы любим. Еще дышу, еще жив, но даже еще дьявол не достал, слава Богу. Существовать как-то. Нет, горите. Но для этого надо и сочетание роста, самоуправления, роста и в слове, и молитве. Эти два комбинации дают вам гореть всегда. Следующее, что это вам даст. Это всегда даст вам ходить во власти, которую Бог вам уже дал. Вы сможете всегда ходить, любое время. Вы знаете, есть иногда временами ты чувствуешь, что не хватает силы, не хватает вот как раз дисциплинированное обучение, постоянный систематический рост и в слове, в молитве дает вам любое время, всякое время быть готовым дать отпор делам дьявола. Дает вам возможность ходить во власти и в силе Духа Святого. Следующее. Постоянный рост в слове, в молитве дает Богу возможность употребить вас любое время, чтобы помочь другим и чтобы разрушать всякие дела дьявола в жизни других, принести освобождение, исцеление, благословение окружающим вам людей. Вы всегда сможете ходить в духе и быть благословением для людей. Не то, что вы сегодня только что закричали на того, а через 5 минут благословляете того. То есть сегодня вы, слава Богу, ни на кого не раздражались, ни на кого не сорвались. А уже перед сном уже на кого-то уже сорвались. Он говорит, ходите в духе и не будете исполнять похоти плоти. Вот это то, что она дает.
Следующее. Она дает вам возможность ходить в состоянии веры. А вы знаете, вера – это невидимая рука, которая берет из невидимого мира, из духовного мира, физически, любое время. Когда вы ходите в духе, когда вы ходите в слове и растете постоянно в себе, самообучаетесь в молитве, в слове, вы в состоянии брать небо, брать, получить небо. Вы ходите в вере, в состоянии веры все время. Следующее. Самообучение и постоянный рост, она позволяет, чтобы сила Божья и присутствие Духа всегда действовал вокруг вас. Даже если вы не молитесь, даже если вы не проповедуете, в вашем служении, над вашим служением всегда веяние Духа всегда ходит. Какое-то состояние благословения, какое-то благодать Божия всегда присутствует при вас. Какое-то благодать всегда есть. Благодать всегда есть. Чувствуется, что присутствие Духа всегда есть. Даже если вы ничего не делаете. Потому что вы над собой, потому что Бог видит тайное. И Он дает явно вот эти все вещи. Он хранит явно вас. Следующее. Постоянный рост в слове и пребывание в молитве. Она ощущает ваши окружающие среды. Ощущает ваши окружающие среды духовно от бесовских, и оно уменьшает влияние на шатств и властей. И мироправители тьмы века сего, там, в том городе, или в том районе, или в той сфере жизни, над которой Бог вас поставил. То, что вы тайно в себе в комнате растете, молитве, вы постоянно занимаетесь, оно уменьшает влияние силы тьмы. То есть, хочешь, не хочешь, он чувствует, дьявол это, то есть там, где вы имеете владение, или это самое, всякое дело дьявола, оно уменьшается, не может расти. Понятно, что Петр говорит? Как дезинфекция такая идет, силы тьмы. Именно ваше окружение, ваше. Следующее. Если вы просто даже живете вот такую жизнь, постоянной молитве и укреплением слова, хотите, не хотите, Евангелие, она будет остро, ваши уста, она будет эффективна через вас. Вы говорите, она по-другому. Люди будут получать благодать через ваши слова. То есть, Евангелие будет работать, по-другому через вас. Невозможно, чтобы ваши слова не отличались, не были благословленными. То есть, вы какой-то эффективный, вы какие-то... Но слова ваши всегда будут как соль нести постоянно. Соль и благодати наполнены. Вы понимаете, что я говорю, да? Люди всегда будут получать благословение от вас. Это потрясающее ощущение. Это потрясающее ощущение. Это бесподобное благословение. Вот, допустим, один член, брат из нашей церкви, мне говорит, я встречаюсь с какими-то людьми по работе своей, высокопоставленные. Рассказываю им, как-то, почему-то они все меня слушают, но не каются, и не ходят в церковь, и не идут в церковь. Но рассказываю на работу, все меня слушают, вроде бы интересно, но не каются, и не идут в церковь. И они говорят, пастор, как это у вас? А я не могу это понять лично. Если бы я кем-то поговорил, конкретно, чтобы он меня слышал, не важно сколько, час, 2 минуты, 5 минут, это не важно кто, генерал, СБУшник, депутат или кто, сразу каюсь. А я не могу это понять, как это... А он говорит, давайте тогда, пастор, я сделал встречу с вами и некоторыми моими начальствующими, богатыми людьми, высокопоставленными. Я говорю, сделай, давай, попробуем. Он говорит, я не слушал. А я пришел, и мне действительно, мы начали разговаривать. Я действительно слушаю, им интересно. Но в отличие, он говорит, вот слушаю, да не каются. Но в отличие от него, когда мы закончили еды, так они покаялись со слезами. Все это зависит от веса духовного. А я не молился специально или для этого.
Но то, что ты это делаешь постоянно, она что-то дает. То есть, вы знаете, я слышал как-то, Кеннет Эгин сказал, что есть некоторые, которые молятся по 6 часов, но раз в году, ну раз в месяц, допустим. А он говорит, в духе, законы духа так работают, что больше ценится постоянство. Что если ты даже не можешь молиться 6 часов каждый день, тогда не надо молиться 6 часов только один раз, один день в неделю только. Или один день в месяц. Возьми себе какой-то минимум, какой-то стабильный, чтобы ты мог, допустим, молиться железно час каждый день в такое же время, а тебя без час каждый день. Он говорит, если ты это сделаешь год целый, не пропустит. Или это делает 5 лет перед, он говорит, люди начинают появляться где-то и начинают что-то говорить, либо просто небо начинает тебя опознавать. Стабильность. Поэтому стабильность, изучение, личный рост, молитвы очень важно. Пусть Бог сделает нас не только слушателями, но и делателями слова. Дайте Богу славу. Тест. Напишите быстренько ваши экзамены тест. Как домашнее задание, да. Давайте поприветствуем нашего учителя. Ну что, кто из вас благодарен Богу за эти уроки по понедельникам? Запишите, пожалуйста, задание будет только одно. Разработайте и запишите свою программу самообразования и развития молитвенной жизни на 2005 год. Разработайте и запишите свою программу самообразования и развития молитвенной жизни на 2005 год. Сюда должны войти ваше уединение, посты, чтение Библии. То есть прежде чем вы это запишете, вам нужно хорошо подумать, проработать всю эту тему, все, что вы записали сегодня. Разработайте и запишите свою программу самообразования и развития молитвенной жизни на 2005 год. То есть вам нужно подумать, в каких направлениях вы хотите развиваться, как вы хотите читать Библию, какие темы вы хотите изучить за этот год, может быть, в чем подняться, развиться. И после этого, когда вы определитесь с этими направлениями, вам нужно определить, что вы будете делать каждый день, каждую неделю, периодичность, с какой вы будете читать Библию, допустим, утром в такое-то время, 1 час или полчаса, сколько вы себе определите. Молитва, сколько у вас займет, в какое время? Уединение, как часто, сколько? Какие виды молитв? Допустим, молитва личная с Богом, молитва с кем-то в партнерстве, ночные молитвы. Все должно войти в эту программу самообразования и развития личной молитвенной жизни. Спасибо вам большое. Давайте встанем, помолимся. Поймите, братья и сестры, что эти все задания даются только на неделю. Скажите на неделю. То есть следующая неделя уже будет другое задание. Поймите, что эти занятия, зеленые пособия, тоже есть задания, которые надо выполнить на эту неделю. Так что не забудьте. Положите одну руку на себя, вторую Господу. Скажите, Господь, я так хочу измениться. Я так хочу быть дисциплинированным. Я так хочу быть таким, какой ты хочешь меня видеть. Помоги мне. Я признаю, что я сам ничего не могу делать. Я слаб сам по себе. Дух желает, Господь, но плоть немощна. Помоги моему неверию, Господь. Помоги мне справиться. Помоги мне дисциплинироваться. Господь, дай мне благодать. Действительно поставить самообразование в своей личной жизни и поставить личную молитвенную жизнь. Чтобы они стали для меня обещай. Господи, именем Иисуса, я прошу. Пошли благодать на детей твоих, на все твои служители, чтобы мы могли быть достаточно сильными
достаточно постоянными в тебе, чтобы наши уста хранили знания, чтобы мы могли вести твой народ на сложных пажитях. Прошу тебя, Господь, помажь нас, поспешествуй нас. Дай нам собраться и быть действительно организованными и в молитве, и в обучении. Помоги нам, Господь. Тебе слава и хвала. И дай, Господь, чтобы нам способность научить и преподавать эти истины всем нашим ученикам, чтобы они стали все как Ты. Именем Иисуса. И весь народ Божий скажет. Аминь. Спасибо вам большое. С Богом.